Непрості часи, дай спорту себе підтримати. Отримай шанс на бонус до 110 тисяч гривень від Фабпет. Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. Щодня понад тисячу кількість росіян, які заблукали в Україні, стрімко наближається до півмільйона. Така вона путінська стабільність. При нашем президенте Владимир Владимирович Путине родился мой сын. При нашем президенте он учился в кадетском корпусе имени Александра Невского. При нашем президенте он закончил технику. При нашем президенте он пошел в армию на срочную службу. И при нашем президенте он погиб. Главная доблесть, главная цель – мужика. Так меня учили 17 лет. Это отдать свою жизнь за Родину. Величайшее счастье. Я говорил и буду говорить. Погибнуть за Родину. Не умереть затхлым в кладовке где-нибудь. Или на кровати. А погибнуть за Родину в бою. Пока пропагандисты надают инструкции щодо самоликвидации землякам, россияне бьют на сполох. Выявляется герои не так же и потребны краине. Чел, ты отдал свой долг, теперь ты можешь, грубо говоря, идти на покой. Умереть за родину – какое-то двоякое ощущение, потому что представляя интересы своей родины, много можно делать, когда ты еще живой. Мертвые люди они особо никому не нужны. Потрібні, якщо справа стосується грошей, батьки російського горе-вояка не можуть поділити виплати після загибелі сина. За словами матері, патріотизму виховувала сина сама. Той гробові це її заслуга. Воспитувала свого сина з малого віку. Все йому давала помощі. Ніка ні матеріальної, ні фізичної, ні моральне, нікатаца не було. Почему uh, по закону мы должны делить это пополам? Достоинство деньгами не измеряется. Но и это тоже. Ну, любой, ну, более-менее объективный человек не может сказать, что люди не живут сейчас лучше в целом. звісно, стали жить и краще. Тысячи россиян втратили на войне а допомогу получили не все. Мы многие потеряли здоровье, то и конечности. Сейчас нас лишают всей социальной помощи. Нам не предоставляют военную медицинскую комиссию, не присваивают инвалидность в военном порядке. Кто-то получил ее по гражданской линии, кто-то не получил совсем. Никаких выплат за ранения, в том числе и федеральных, нам не предоставляют, потому что говорят, что документация наша отличается от документации Министерства обороны. В Красноярске, по словам Александра, возникли проблемы с протезированием ноги. Эту сложную операцию он не может сделать уже несколько месяцев. В центрах, которые советовали, по мнению Александра, затягивают время. На этом ходунке мужчина передвигается уже более полугода. Он давно пришел в негодность. В нем же он успел поработать доставщиком еды, на другую работу нигде не берут. За выплаты, что они как-то акцент делают на том, что музыка не дают мне справку. У меня есть письменный отказ от начальника госпиталя что якобы не было указаний выдавать нам эту справку, что нам не положена выплата 3 миллиона, потому что мы э -э -э, с места лишения свободы. Награды также государственные не выплачивают. А юристы военкоматов конкретно отвечают нам, что, что данные железки ничего не значат. И пускай его дают, выплатят за награды, а те, кто подписывал данное а, награждение. Па в зіставки стоїть ваша Владимир владимирович одних позбавили виплат, інших пільг у Ростовській області. Влада відмовляє у безкоштовному харчуванні дітям учасників так званої СВО. Кажуть, нехай харчуються там, де батьки підписували контракти. дитському саду зв'язочка нас попросили принести справку про часті в СВО. Ну, у нас была такая справка с полка. Эту справку у нас не приняли, сказали, такая не подходит, нужно брать в военкомате города Морозовска. В военкомате города Морозовска у нас взяли эту справку, хотя удивились, почему наша справка с полка не подошла, хотя они там в принципе одинаковые. Мы такую справку предоставили с военкомата. Через какое-то время нам отказались, ссылаясь на то, что папа не подписывал контракт на территории Ростовской области. Такую же справку я отнесла сыну в гимназию номер 5. Эту справку приняли на удивление, и мой ребенок почти неделю питался бесплатно. А выезд выходных мой ребенок заявляет о том, что ему отказали в питании, ссылаясь на то, что мой супруг Подписав контракт не на території Ростовської області в Махачкалі. Теж свавілля. Поки чоловік воював, його родина опинилася на вулиці. Мою сім'ю вигнали на вулицю. От слівянка От наші мужики, мусульмані, що ділить да. вот, у нього. її сильно з серіянка. Мою, да, да. вот мою плем'яницю мою сестру, мою мать, жінку з двома дітьми. Сказали, що бунгом дом будем снасіть, а срезали світ, воду, все, вигналі людей серед білого дня. Дружин росіян, які вимагають демобілізації своїх благовірних, не цураються затримувати навіть з грудними дітьми. А самі вояки, якщо повертаються додому бодай на кілька днів, дарують дружинам насолоду від побоїв.

ты, я... Слышишь? Все. Ты, я что ли? Стой, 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 И стой, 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 Я люди добрые. Господи, он ну, такой он еще маленький. Ой, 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 ой. Господи, ребенок. Ой, страсть. Ну, черт. Дурчок, а? Россия влетела до демографической прервы. Ривень бедности на болотах уновляет исторический рекорд. Каждому пятому не выстачает грошей на еду, а голые боси тишеются. С колен как нас поставил Путин на, на ноги. Я горжусь, что я русская. Россия сейчас на таком подъеме находится, такого не было за последние, может быть, даже. 200-300 лет со времен Екатерины Второй. Дослит подъемы. Этому поселку здесь 70% населения пенсионеров. Все работали на лесозаводе. Все они потихоньку сейчас вымирают. И если не построится какое-то градообразующее предприятие, не объявится какой-то индивидуальный предприниматель государства, навряд ли в ближайшее время что-то здесь будет. Если вот что-то поставят на сегодняшний день по обстановке, как вот гадят американцы нам, мешают развиваться в ближайшее время, я точно не доживу. Американці заважають російській величі. А велич, на думку росіян, має всього чотири стіни у будь-якому стані. Бонус помийка з прострочкою супермаркетів, грубка і річка. Кама рядом ключик. Пожалуйста, не стало води за ключиком. Пішов все під носом, садик, під носом, школа, під носом, баня під носом. Це взагалі райское место. Отопление есть, є. сделано. Только нет горячей води. и нет у нас газа. Газ баллона, кто-то на Жить можно так же, как и все благоустроенные дома. Газ есть у вас? Нет, газа нету у нас. Вот нам хотели газ завести, вроде бы как бы его вели, и потом его что-то раз на Монголию резко увели, другой, по другой. И на Монголию? Да. А то есть Россия Монголії газ поставляє, а Бурятии не поставляє. <рес> Ну, получается ну, те. Зсу шкодує росіян більше ніж погода. Мордор продовжує потопати в усть ішимському районі Умської області. Через паводок у воді вже опинилися сотні будинків. Місцеві ночами чергують, щоб втримати дамбу укріплюють її самотужки. А керівництво запевняло, що все буде добре. Короче, это жестко. Мы находимся посредине, посредине, короче, моря. Море, море. Вот, на моторке приехали и тут нашли лошадей. Сейчас ищем лошадей не на поле, а на море. Далі невозможно йти. Треба буде лодка. Лодку, лодку треба буде. А у Красноярському краї паводку нема, проте будинки потопають у фекаліях. Такий вигляд отримали під час травневих свят. Комунальники і місцева влада мали аж чотири вихідні. Приборкувати аварії не було охоти. Прям поток вытекает из под. Так вот. Бежи, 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 бежи. вот так мы плаваем. Не выйти с подъезда. Это уже одну машину откачали. Сейчас буду вторую откачивать. Было все по тем рубцам, по первой. По тротуару, можно сказать. И все, вода бежала. Здесь третья ступенька была затоплена. У Петербурзі у річці потонув автобус. Водій-мігрант з Таджикистану не впорався з керуванням. Вийшов на роботу за п'ять годин після закінчення попередньої 20-годинної зміни. Його вдалося врятувати. Проте з 20 пасажирів уціліли не всі. Я питався вибір ногами гамі Ну так ти ваші нікак. Я я. я к потолку прислонялся губами, чтобы собрать остатки воздуха где-то там. То ли получалось, то ли не получалось. И главное, что так сейчас произошло, даже не успел набрать воздух в рот. Спасатели вас слышали? Нет, там ребята дагестанцы такие. А я так понял, что они на этом катере плавали. И потому что они говорили, что их тут машины стоят, а вот одного машины, я не знаю. Такие здоровые, спортивные ребята. Все мокрые, все мокрые, они с нехватой стекла, как их надо, сменят очень. А можете им какое-то спасибо сказать? А да, конечно, огромное спасибо, ребята. Молодцы. все, Сдавалось, мало бы подякувать и Влада, но нет. Российская Держдума поднимает и другие вопросы. Водитель, представитель одной из среднеазиатских стран. Гражданин России. Я все оставляю за скобками. Я сейчас смотрел видео. То, что водитель не в адеквате, может быть, в сердечном, я не знаю, пускай следствие разберется, но такое ощущение, что не буду ничего дальше говорить, надо наводить порядок. И в этой связи наше предложение, и мы же внесли законопроект, запретить в общественном транспорте работать мигрантам. запретить работать в школах, запритіть системне И На цігольні день, дні уважаємо колеги, 18 суб'єктів російської федерації прийняли вже регіональні закони у російських печорах. Обвалилася частина гуртожитку. Будинок визнали аварійним, ще у 2021 тисячі Але капремонт запланували на 2042 тисячі рік. Багатоповерхівка не дочекалася. Бомбочка. Люди жаловались столько, ходили, везде писали. И вот чего дождались в итоге. Вот такой кошмар. Произошло вот буквально только что. Рухнуло пол дома. Вон у людей квартиры там были. Надіюсь, під завалами нікого ні. Страшно. Мародери на себе не примусили довго чекати. Росія ж велика держава. Бля, пацани. А куди ви полезли, е, Ребята, що за діла? Нормально? Власть відсюда, мальчики. Нормально взагалі. великая нация шокуе. Смотрите, какие у меня потолки. Сквозные прям на улице. Балку пробила, продавила. Боюсь с ребятишками, что и у потолок упадет, не дай бог, на детей. Кто отвечать за это, конечно, будет. Вот такая вот комнатка. Вон. Вот видите, какая проводка. Вон потолок какой. Как могла, так сделала ремонт. У меня нет таких средств, чтобы я тут прям дом поднимала, отремонтировала. У меня муж на СВО, военный. Я жена военного, муж, дети военные. Вот, смотрите. На СВО не легко, а после еще сложнее. Российские герои божеволеют. Ты в толчок, ты залез, я на тебя послал, ты в курсе? Я знаю. Уходи, сейчас я придуматься еще. Уходи говорю, сейчас вылезу. Ты что гонишь, а сейчас что-то залез? Надо было, я прятался. От кого? От человека. От какого? Который за мной гнался. Я специально залез сюда, потому что он мне здесь явно не найдет. Выходи, я сейчас быстро вылезу. Выходи. Тебе говорю, помощь нужна или что? Не нужна мне помощь сейчас. Мне надо помощь, чтобы ты ушел, я сейчас вылез отсюда. Да хоть ты. посмотри, куда ты гонишь, чувак? Я говорю, уйди, пожалуйста, сейчас вылезу. Да ты чего еще гонишь? Давай бывать его. Укрытие в туалете, а туалет в укрытии. А что мы тут делаем? Молодой человек. 9 мая. А я он еще не уверен, если чисто заходит, так вот послал. Ну вот, пожалуйста. И тут вот по своим делам, думаю, ничего себе у нас в Челябинске. Сделали замечательный сквер в Ленинском районе. Ленинский такой рабочий район. Все замечательно. Думаю, ой, как красиво. Даже дети вот катаются. А потом смотрю качели. Замечаю какую-то проблему. Вы в детстве на качелях качались или сидели? Серьезно, это вообще. <laughs> это как? Я думаю, ну, ну совсем, наверное, дурдом. Это, может это просто сидеть. А потом смотрю, вот такая вот что. На ну, ней же точно качаться. <laughs> Нет. Нельзя качаться. <laughs> это как? Это вообще зачем? <laughs> Навіщо? Питання й до цього російського майстра-винахідника взяв та й змайстрував унікальне тепле ліжко. От зробив теплу кровать, як теплий пол. Там, в общем, і накручені, тепла вода йде з газового котла. Здесь ванна, газовая печка, туалет. Зачем вы это делаете? Сверлите здесь, зачем? Живу я здесь. Это зачем делаете? Я сейчас полицию надо вызову. Мишка. на втором живем этаже. Что делаешь? Зачем ты Для чего ты делаешь? Я живу там. И что теперь? Я отвечаю, я сейчас видела Но сама лично своими глазами, как он это делал. Я с вами живу. Да, рядом с вами живу. Я, с каждый даже сейчас ходил, встречался по этому подходу. Ну, все. А чому я Нічого, віддайте. Росіянки теж не пасуть задніх. Ця московська амазонка, добрячи на підпитку, влетіла у величезну яму з водою. До речі, ямі вже півроку. Влада не поспішає з ремонтом. А чому я пнула до господи, боже я Є, ти, мій. Я б телефон упав. Є, хуй, ти не ныряй, Алін, б**й,

Поможеш машину поднять. А, є звіт машин задралась. Продавчиня Петербурзького торгівельного центру відгимселила колегу-конкурентку, яка увела у неї покупців. Інші колеги, неабияк обурювались, але на допомогу не поспішали. Цікаво ж, хто кого. За те, Ага. ви вот, тваря. Что она в... делает? Так она сейчас вообще там... Смотри, что о, она делает. Смотри, что не она делает за волосы. А, за волосы. а эта овца рядом идет в черном, блядь, даже вообще. Смотри, просто... что делает. Вот мразь, а. Что она делает? Тут полицию надо вызывать бійки не біда, вважають росіяни, аби в голові були традиційні цінності вы считаете, что гомосексуальные отношения – это девиация, когда мужик а -а -а. с бабой и со стропоном – это почему-то нормально, это традиционный ценности. Что, простите, как вы будете это разделять? Ну, а резиновая пиписька. Лера просто использовала когда мужчина и женщина – это нормально, а когда мужчина и мужчина – это ненормально. Только садом и сжигали не за стропоны, а именно вот а за это Стропоны пока можно. Да, то есть, Андрей Борисович, это можно пока. Стропоны мы… То есть, искусственные члены, фалы, имитаторы, мы относим в традиционном сексе. Это было в Содоме и Гаморе. Все это было. Демография, как я говорю, все, что, что, что сейчас да говорите. Содом и Гамор, а не про то, что можно, что не можно. Фашист! Выложу на WhatsApp, какие у нас люди фашисты, а, едет в машине и фашистский гимн играет на всю Ивановскую, а, ужас просто, а, вот он, фашист, поселка Шахтерска, вот, это ты, дурак, а, это же ужас какой, а, на всю, и главное, на всю громкость фашистский гимн включил. А, это же ужас какой. Вот Мира 16 живет. Вот такой вот у нас.